Эти темнокожие лондонские балерины теперь танцуют с еще большим вдохновением. Все благодаря новым коричневым пуантам. Такие в Великобритании выпустили впервые. Раньше танцовщицам приходилось самим перекрашивать розовую балетную обувь. Времена меняются, есть люди с разным цветом кожи, а балет должен быть доступен всем при любых обстоятельствах. Когда я взяла в руки эти потрясающие пуанты под названием «Белла и Бронз», поняла, как мне повезло, ведь мои первые пуанты были слишком розовые и очень жесткие, они не подходили по цвету к моей коже. Пуанты выпускают в двух новых цветах – темно- и светло-коричневом. Делает их фабрика Freed of London. Это старейший в Великобритании производитель балетной обуви. Подобрать цвета для пуантов помогла труппа Ballet Black, поскольку все ее танцоры с африканскими и азиатскими корнями.